Да, сейчас. Это на память сниму. И вдруг потом захочется поностальгировать. Забалдел, что ли? А чё? Ой, дайте, пожалуйста, там кусачки лежат. Там, где вы отвертку взяли, там еще кусачки. Ну, там, где отвертка лежала. Вы отвертку-то выхватили, а она справа лежала. Там, посмотрите, там мелочевка лежит, там и кусачки лежат. Таймер. Если нужно, можно таймер вытащить. Можно засечь, он будет работать там пока что-то там где-то приладить. Он механически удобно.